аплодисменты зрительского зала. И сейчас следующий конкурс, который будет проходить, команды пока не получают оценки. Кстати, максимум за приветствие это 6 баллов. Сейчас команды будут читать только первый блок. Только первый блок будет читать 5 шуток про. Да, надо ходить на генеральные прогоны или слушать, что вам говорят. И первыми свой, свои пять шуток про прочитает команда КВН юридического факультета. Пять шуток про сказки. Аплодисменты. Добрый вечер. Еще раз, друзья. Чтобы быть известным юристом успешным, нужно выигрывать судебные заседания. Для этого нередко приходится рассказывать сказки. Итак, пять шуток про сказки. Да мне пофиг, сказал кротью и молочный, в первую брачную ночь и оставил свет включенным. Мало кто знает, что любимая сказка рэп-группы АК-47 это три поросенка, потому что там был разочек дунул. Семеро гномов это три с половиной человека. Трагедия в семье царя Гвидона. Царя на лебедь изменила ему с каким-то гусем. Я и три ночи скакал Иван-царевич и доказал, что товар хороший. Спасибо. Спасибо большое Спасибо. Приглашается команда КВН «Безысходность» про Тамару Васильевну. Ваши аплодисменты. Тамара Васильевна, которая в молодости была путаной, не только не обсуждает девушек возле подъезда, но и дает им дельные советы. Пожарник с повышенной любовью к животным спас котенка Тамары Васильевны и тут же наказал его. Легкомысленная Тамара Васильевна вяжет первому встречному. Тамара Васильевна была настолько глупой, что не могла понять, откуда на местах, где пасутся козы, вечно берется изюм. Поп, поп, задрот, отпускает грехи ВКонтакте через приложение Тамаре Васильевны. Спасибо, Господь. команда Дуб, Дерево, Сосна. Пять шуток про мальчиков и девочек. Перевернул автобус Гулять как гулять Решил трехлетний Егор И пошел гулять 12 вообще моет пол святой водой. Ну так, на всякий случай. Врачи сразу поняли, что родился в когда малыш сам перерезал пуповину и начал перенаться. Спасибо большое, это была Тридеева сосна по-домашнему, про семью. Все знают, что родину и семью не выбирают, поэтому мы будем семью. Холодильник из семьи бильярдистов шаром погоди. А в семье Я... Ягубовича барабан Покоти. Когда в армянской семье родился ребенок с раздельными бровями, сразу стало ясно, в семье не срослось. семьях летом дети ездят в горячие ванны. В доме трущей всей семьей режут хлеб. Очень нежный отец наказывает своих детей поцелуями. Команда КВН «Банан» про спортсмена. Добрый вечер еще раз. Так уж получилось, что я уже три дня хожу в тренажерный зал и посмотрел два сезона мультфильма «Приключения Джеки Чана», поэтому пять шуток про спорт. Очень толстая девушка решила уйти в спорт и занялась шахматами. Роналдо рекламирует шампунь, Месси — найк, Белевский снялся в рекламе «Споживай, детповидальнов». Олимпийская сборная Таиланда разыгрывает на УЕФА в женском или мужском виде спорта выступать. Советская сборная на Олимпиаде в Берлине вместо золота взяла Рейхстаг. Сборная Ватикана по спортивной ходьбе во время тренировки случайно организовала крестовый поход. Спасибо. Спасибо, команда, вы отправляетесь от кулицей, ожидаете результат. Спасибо большое. Еще раз аплодисменты первому блоку. Первому блоку всем. И команде юридического факультета, безысходность по на ДТС, по-домашнему, давайте поаплодируем. Они для вас выступают.